Say Radical. Затронем сегодня, на мой взгляд, важную тему. Я не смогла выбрать между двумя заголовками. Дяти или не дяти? Как слово стало универсальным ключом к женскому полу? И слово, которое объединило поколение. От бабушки до подруги. Все дяти. Думаю, вы поняли, о чем я хочу поговорить. Сегодня словом «дяти» обращаются даже к молодым девушкам. Это обращение стало универсальным для всех женщин, независимо от их возраста, будь то 18 или 70 лет. Я решила поднять эту тему, потому что многие даже не осознают, как это звучит. Хочу поделиться с вами случаем из своей жизни. Я стояла в очереди у кассы в магазине. Передо мной находились две молодые девушки, лет 16 и 17, а продавщица была около 20 лет. Одна из девушек обратилась к продавщице: «Дяти». В тот момент я поняла, что многие перестали задумываться о том, как они обращаются к окружающим. Это слово «дяти» стало привычным и, по сути, завирусилось среди молодежи. Вообще, мне кажется, что раньше ингуши не использовали слово «тетя» по отношению к незнакомым женщинам. Это обращение, по моему мнению, применялось только к родственникам. Дяти – тетя по отцу, няти – тетя по матери. А у русского народа, наоборот, к незнакомым женщинам обращаются тетя, тетенька. Однако это всего лишь мои наблюдения, и, к сожалению, информации на эту тему я пока не нашла. Когда я делилась своим мнением с теми, кто использует это обращение, многие спрашивали, а как тогда обращаться? Я считаю, что нет необходимости постоянно использовать слова «девушка», «женщина» и так далее. Можно выбрать более нейтральные формы обращения. Приведу несколько примеров. В магазине, например. Вы подошли к кассе и можете сказать: «Болх беркайте хылпха», пусть работа будет тебе во благо. А затем добавить: «Аллах сунирыш», почитай мне это. То есть можно начать диалог с красивого пожелания. Это создаст более приятный и уважительный тон общения. Или, допустим, в маршрутке. Вместо того, чтобы сказать «Вати, укассотисун», «Дядя, останови мне здесь», можно сказать «Хаэхтубали, укассотисун», если тебе удобно, останови мне здесь. А как считаете вы? Или стоит всегда говорить «дяти»?